Ну что, пришел момент, когда прошел месяц. Сейчас я вам расскажу, что происходит у нас в барбершопе. И расскажу, каких результатов мы достигли. Поехали! Начну с самого дальнего уголка, это нашей столовой. Ну, вот такой небольшой бардак. Здесь у нас сушилочка, здесь у нас после стирки сушатся полотенчики наши. Все реклайнеры, которые здесь стояли, мы убрали. Вот так это выглядит с другой стороны. Такой небольшой дизайн. Стол, стулья, пылесос, микроволновка, чайник, утюг. Все, что нужно, это тарелки, кружки, аптечка. Даже таблеточки есть от головы, если что. Ну, в принципе, здесь все. Пойдем дальше. В основной зал. В основном зале сейчас рабочая атмосфера. Вот так выглядят наши рабочие зоны. Это мое рабочее место. С правой стороны мойка, печка, полотенца. Мы вот так аккуратно складываем. Фирменные наши полотенчики, шампуни, расходники. 2 диванчика. Это второе рабочее место. Особенность, которую я хотел выделить. Вот такой массажер. Массажер специальный для массажа. Это барберский массажер от компании Babyliss. Вещь просто офигенная. У меня машинка от Babyliss тоже. И фен тоже от Babyliss. Фирма вообще крутая. Это итальянская фирма. На самом деле клиенты кайфуют от того, что мы им делаем. Они говорят, что здесь такого еще нету. Здесь очень мало это используют. Вот поэтому это лишь способ привлечь новых клиентов. И они это запоминают очень сильно. Это прям их, как сказать, короче, они в шоке. Ладно, больше говорить особо ничего не буду. С этой стороны у нас появился холодильник, Coca-Cola. У нас уже продали, наверное, 2 даже больше, вру. Вот такой стенд у нас, который мы выставляем на улицу. И, кстати, по нему очень много кто заходит. Появился кондиционер, очень холодный, так сказать. Футболочки, наш мерч. Вот так это выглядит. Ну и на спине тоже. А на оранжевой там черные полосочки. Да, музыку потише сделать чуть-чуть, чтобы меня слышно было. Ну, телевизор, люди играют в PlayStation. Я тоже бывает зависаю. Ну, не намного. Здесь у нас, значит, косметика. Не забыл кружку убрать. Уберу ее. Итак, возвращаемся. Здесь у нас косметика. Косметики еще пока на данный момент мало, но планирую заказать побольше. Но для начала это, в принципе, ок. Почему? Потому что у нас уже купили несколько бутылочек шампуней, несколько бутылочек купили одеколон Нишман. Вся косметика, которая у меня есть, я накрутил столько, чтобы быть дешевле, чем на маркетплейсах. На Озоне, Wildberries, там, что там еще есть. Вот. Дальше у нас там расходники, также перчатки и все такое. Из того, что у входной зоны барберпул, снаружи я еще покажу, что мы там сделали. Здесь, в принципе, поставили вот такой стенд, скидка 10% для всех новых клиентов. Покупатели, так сказать, наши клиенты видят, что у нас есть сертификаты, это наши визиточки, можно записаться онлайн
по штрих-коду. О, конфетка одна осталась, надо конфетку купить. Вот. Здесь у нас еще одна косметика, это Рузель. Масло продали, потом пасту продали тоже. Помимо этого у нас есть еще услуга, это маски. Это белая маска, это черная очищающая маска. Также помимо этого мы еще делаем патчи. Стоит это 200 рублей у нас. Ну и вот, здесь получается кофемашина, там бокалы, это полотенце, здесь у нас касса, онлайн-касса, принтер. Да, в принципе, все, что нужно. Рабочий компьютер. Попадаем во второй зал. Здесь у нас пока еще никто не работает. У нас есть, только кроме вот него. Мы его назвали Иван почему-то. Здесь у нас висят флаги. Я, кстати, приехал пораньше, чтобы заснять это видео, потому что в основном времени нету. Я занимаюсь какими-то просто делами. Каждую секунду что-то происходит. И тоже расскажу. Флаги. Здесь пока еще никого нет. Планируем здесь посадить, типа как на коворкинг, ребят. В принципе, здесь ничего особо не изменилось. Та же фотозона. Для интерьера гитару купил. Софтбокс отвернут, потому что он очень сильно засвечивает модель. Не модель, а клиентов. В туалете все то же самое. Вот так это выглядит. Туалет не буду показывать. Вот. В принципе, все, что я хотел рассказать, особо рассказывать нечего, кроме заработка. Сейчас расскажу, что у нас получилось на момент заработка. У нас сейчас работает 3 человека. Это Зиля, Эмиль и я. Я работаю как старшим мастером. Эмиль и Зиля, я их не назову младшими мастерами, они просто мастера, у которых ценник дешевле. Прайс я, в принципе, могу ставить вот тут. Можете посмотреть, сколько услуги наши стоят. По анализу наших конкурентов мы одни из самых дешевых. Есть барбершопы, где стригут и за 1500, и за 1800. Вот, у нас даже с учетом того, что у старшего мастера, то есть у меня, намного дешевле. Поэтому за счет этого мы и привлекаем клиентов. По отчету. Вся информация про заработок и все статистики, как будет развиваться заведение, вы сможете посмотреть на моем канале на Boosty, ссылку которого я оставил в описании под этим видео. Подписывайтесь, смотрите, я вас там буду ждать. Также напомню, что у меня есть телеграм-канал, там я анонсирую, когда выходят мои видео. Подписывайтесь, ставьте лайки и пишите комментарии. Если подводить всю бухгалтерию, не считая на то, что я потратил 70 тысяч на рекламу, если их не считаем, то я в плюсе. Если их считаем как в первый месяц, как в расходы, то понятно, что я ушел в минус. А так, небольшой плюсик за первый месяц мы сделали. И это на самом деле, я считаю, что это удачно. Это хорошее место, где нас видно, мы находимся около метро. Даже люди, которые проходят мимо, они, я не знаю почему, мы всегда замечаем взгляды. То есть мимо нас очень мало клиентов проходит, которые не посмотрят. Они прям все заглядывают сюда. Опять же, обращают внимание на стенд, который у нас там написано стрижка. Акция стрижка 720 рублей. Поэтому это работает. Могу четко сказать и уверенно, что это работает. Сейчас все готовятся к 1 сентября. Чувствуется, что люди приезжают с отпусков. Они прям, мы
вы уже открылись, оказывается, люди уезжали на месяц, грубо говоря, месяц мы начали строительство, у нас еще никаких вывесок не было, и они приезжают в новый барбершоп. Опа, такие, знаешь, даже типа, о, новый барбершоп открылся, нифига себе, так быстро, типа, за месяц. Вот, поэтому привлекаем новых людей. Поэтому, и вот с каждым разом, я надеюсь, с каждым месяцем мы будем копить своих клиентов, копить, растить свою базу. У меня плюс-минус база уже есть, но у ребят еще нет. Поэтому все входящие клиенты я даю им, чтобы у них была база. И после того, как они плюс-минус уже будут работать целыми днями, грубо говоря, что у них запись будет плотная, хотя бы минимум 10 клиентов, мы возьмем еще дополнительно еще пару человек, им поставим ту цену первоначальную, грубо говоря, 720 рублей, а старичкам мы поднимем цену. Тем самым и они будут зарабатывать больше, ну, естественно, и выручка будет больше, тем самым я буду зарабатывать больше, и посмотрим, к чему это приведет. Потенциал есть, огромный даже, я бы сказал, поэтому уже есть 2 человека, которые обращались ко мне для обучения, чтобы я их обучил. Вот. Посмотрим. Дальше будет видно. Расскажу про ситуацию. Недавно была. Заходит, значит, человек, рассказывает о том, что он работает в налоговой. Мы такие, оп, точнее не я, а мой работник, Зиля. Она напряглась такая, пишет мне, я как раз пошел в магазин, и она мне пишет, типа, Юра, у нас типа налоговая. Если что, я говорю, Зиля, у нас все нормально, у нас все идеально, с налогами проблем никаких нет, поэтому не переживай, спокойно работай, и все нормально. Вот, в итоге оказалось, что все хорошо, это никакая не проверка, оставил еще ей довольно-таки большой чай, и она довольная продолжила работать. Вот. На следующий день приходит человек, представился с ГК или архитектурной какой-то архитектурной организации и говорит, что у нас незаконно стоят флаги на улице, незаконно висит вывеска, мы открылись, незаконно стоит стенд, который с акцией, и незаконно еще на окошке на маленьком висит слово барбершоп, как баннер такой, вот. И сказала, что выпишет нам уведомление, предупреждение о том, что это нужно в течение, что-то в течение 2 недель снять, а что-то срок месяц, чтобы это убрать. Вот, в итоге уведомления пока еще не было, это прошло уже неделя где-то примерно после этого. Скорее всего, это придет по прописке, потому что Эмиль Эмиль был здесь, а я отсутствовал, я куда-то уехал. Вот, и она Эмилю сказала, Эмиль сказал, что она фотографировала уголок покупателя, где мои данные, ИНН, УГРН, фамилия, имя, отчество, как ИПшка. Вот. Все сфотала и сказала, что отправит, я так понимаю, по заказным письмом по прописке. Поэтому жду этого письма, посмотрим, что они там написали. Вот. Но это все продолжает стоять, потому что уведомления так такового я еще не получил. Как получу, скорее всего, наверное, я убирать ничего не буду. Следующий этап это будет штраф в виде 1000 рублей. Я думаю, что это не так уж и много, но потом, через еще какое-то время, после того, как они выставят штраф, мы это уберем, потом обратно поставим, будет следующее. Они просто приезжают и забирают оба флага, срывают все вывески, прям в наглую приезжают такие, типа, здоровые мужички, прям, говорят, выкапывают, если, допустим, даже флаг стоит в бетоне,
Они даже бетон выкапывают. Ну, короче, жесткие ребята приезжают и забирают все, что можно. Поэтому по возможности, скорее всего, я буду ставить пока что один флаг, чтобы они, ну, после штрафа. Штраф получу, и будет стоять всегда один флаг, потому что я не хочу рисковать сразу двумя. Пускай они сначала один заберут, потом я еще один поставлю. Ну, это один флаг стоит 6 900, то есть два флага 14 тысяч. Вот, поэтому, чтобы дольше проработали, чтобы наша рекламка работала, короче, на привлечение новых клиентов. Есть еще одна проблема, которая доставляет, ну, пока что она не доставляет таких проблем, но в будущем, скорее всего, может быть. Почему? Потому что это касается сотрудников. На данный момент у меня работает два сотрудника, это Эмиль и Зиля. Вот, у Зили опыт 30 лет, даже 32, вот, колоссальный опыт, но у нее есть нюансы по поводу того, что она не умеет брить. Вот, ну, мы стрижем моделей, мы бреем, еще раз бреем. Боится, страшно, но это нужно делать, чтобы нарабатывать себе клиентскую базу и становиться старшим мастером. Вот, потом Эмиль, у него 3 года опыта, но все равно почему-то есть недостатки в плане бритья. Но мы тоже доработали уже все эти нюансы за этот месяц. Он уже все практически делает на автомате по нашей технике, чтобы у техника была у наших мастеров одинаковая. И я уже ищу на протяжении 3 недель мастера. Объявление висит на Авито, ХХРУ, объявление платное с продвижениями, но почему-то выхлопа никакого нет. То есть люди смотрят, на Авито ставят сердечки, но пока отклика никакого нет почему-то. С ХХРУ есть 2 отклика, просмотр был 60 человек, из них 2 откликнулись, но у них опыта вообще нету. Вот, один типа хочет обучиться, а потом работать, а второй, у которого только-только обучился, но еще нигде не работал. Но тоже его нужно доучивать, поэтому ищем новых людей для того, чтобы собрать полноценную команду и продолжать работать. Работают они 2 через 2, я работаю каждый день, то есть по 2 человек нас. Сейчас ситуация следующая, что у Зили пришлось уехать на неделю, у нее там произошло горе, она сегодня мне позвонила, прям в истерике, в плаче в таком, прям плакала. Вот, поэтому уехала. Сейчас мы с Эмилем вдвоем, но у Эмиля есть еще работа, он работает в другом барбершопе, но собрался оттуда уходить, но чуть-чуть позже. Вот, поэтому сейчас он как бы подменяет Зилю, у него есть возможность такая, потому что он попросил типа отпуска, я так понимаю, или отпуск, или то ли заболел, не помню, что он сказал, по-моему, заболел, он сказал. Вот. И потом, когда он уже выйдет и туда тоже, мне придется работать одному. Короче, есть проблема с работниками, но это все решается. Все со временем мы настроим, все сделаем и будем работать как надо. Все. На этом я заканчиваю. Пишите комментарии, что бы вы хотели, чтобы я рассказал. Может быть, кому-то что-то подсказал, поэтому пишите, обязательно отвечу. Пока.